Здравствуйте. Здравствуйте. Помогите мне, у меня дома маньяк, он хочет меня схватить и убить. Подождите. Один. Спасибо. Он дома у меня был. Пройдемте в ваш дом, мы все осмотрим. Это он? Да. Ну, Пойдемте. нигде даже следов нет. Я лежала там, в моей комнате. И? Даже окно открыто. Я О, тут спала. Женщина, Постучалась. поедем в больницу. Нет, со мной все в порядке. Нет, едем в больницу. Почему вы мне не верите? Успокойтесь. В больнице мы все обсудим. С вашими анализами все в порядке. Но вам придется побыть здесь какое-то время. Пожалуйста, расскажите мне, как я здесь оказалась. Это долгая история. А у вас есть свободное время? Ну да, я могу вам прислать все документы завтра. Хорошо. Идемте, я покажу вашу комнату. Это ваша комната. Здесь вы можете косметика, все делать. Это ваша кровать, подъемная кровать и все такое. Пойдемте, я покажу вашу ванную и душ. Здесь вот душ, можете мыться.